Эта невероятная группа обезьян попала в заголовки газет по всему миру по самой неожиданной причине. Они вырыли яму в земле, и когда люди поняли причину, все были шокированы. Давайте отправимся в Талех, отдаленный городок, расположенный среди нетронутых ландшафтов Сомали. С его немногочисленным населением и ограниченной инфраструктурой Талех был настоящим убежищем для разнообразных диких животных, в том числе для активного сообщества обезьян. Однако жители города столкнулись с чрезвычайной проблемой. В течение многих лет жители Талеха были лишены чего-то столь важного для жизни — воды. Они столкнулись с жестокой и непрекращающейся засухой, которая просто не прекращалась. С каждым днем их борьба усиливалась, заставляя их проходить сотни, а иногда и тысячи миль только для того, чтобы найти воду. В прошлом они были благословлены колодцами и ручьями с чистой водой. Однако с годами уровень воды настолько понизился, что русла рек пересохли, а старые колодцы, из которых люди утоляли жажду, были засыпаны песком и пылью. Но как раз в тот момент, когда казалось, что надежда потеряна навсегда, на горизонте появился проблеск возможности. Жители Талеха и понятия не имели, что их спасители явятся самым неожиданным образом. Неподалеку от города обитало стадо обезьян. Сейчас, до кризиса с водой или ее отсутствия, эти обезьяны, как правило, были добродушными и дружелюбно настроенными. В Талехе их можно было встретить практически везде. Иногда они появлялись в домах жителей деревни, просто занимаясь своими делами или развлекаясь со своими отрядами. Со временем связь между обезьянами и местными жителями укрепилась благодаря случайным встречам и игривому общению. Хотя обезьянам нравилось играть с людьми, в целом отношения оставались здоровыми и гармоничными, принося радость и чувство связи с сообществом. Но по мере того, как жестокие засухи все сильнее сжимали Талех, некогда пышные ландшафты увядали под палящим солнцем, а обезьяны начали покидать деревню в поисках более зеленых пастбищ. Теперь они возвращались в деревню только изредка, чтобы в шутку украсть банан или поиграть с маленькими детьми. Местные жители по-прежнему радушно принимали их в своих домах, но теперь были более осторожны, чем когда-либо, с их запасами воды. Они не могли позволить обезьянам играть с тем небольшим количеством воды, которое у них было, и не хотели, чтобы их дети пили воду, зараженную дикими животными. Поскольку ведение сельского хозяйства и другие повседневные дела становились все более сложными, жители жаждали чуда, которое облегчило бы их страдания и вернуло бы их к счастливой жизни в единении с природой. В солнечный день жители деревни, как это часто случалось, теперь отправились на поиски воды. Джина, одна из жителей города, всегда была близка с обезьянами. Она находила их очаровательными и часто поражалась тому, насколько они сообразительны. Но сегодня, направляясь к ближайшему колодцу, она заметила в них что-то очень странное. Сначала она решила не обращать на это внимания. Она уже устала от поисков воды и поэтому не придала этому значения. На следующий день Джина была потрясена, обнаружив, что то же самое, что она видела накануне, происходит снова всего в нескольких шагах от нее. Группа обезьян делала что-то необычное. Они собрались вокруг определенного места и, казалось, что-то копали. Наконец, позволив своему любопытству взять верх, Джина подкралась поближе, чтобы получше рассмотреть находку. Чем ближе она подходила, тем скорее понимала, что эти обезьяны роют огромную яму в земле на окраине города. Она сразу поняла, что обезьяны, должно быть, что-то нашли. Она знала этих животных, и они не делали ничего подобного просто так. Взволнованная желанием узнать больше, Джина быстро предупредила других членов города, но, к сожалению, люди отмахнулись от этого как от случайного действия любопытных созданий. Обезьяны роют норы по разным причинам. Они выкапывают землю, чтобы найти пищу, такую как корни, клубни, насекомые, личинки. При раскопках также создаются временные убежища для защиты и отдыха.
Некоторые обезьяны роют землю, чтобы получить доступ к источникам воды, в то время как другие занимаются этим в качестве социального поведения. Жители деревни знали об этом и думали, что сейчас, конечно, нет причин удивляться или интересоваться. Однако вскоре выяснилось, что они сильно ошибались. Они и не подозревали, что обезьяны наткнулись на нечто необычное. По мере того, как обезьяны усердно закапывались все глубже в землю, горожане становились все более заинтригованными и решили повнимательнее понаблюдать за их действиями. Вскоре стало очевидно, что обезьяны копали не бесцельно, а по определенной схеме, словно ведомые невидимой силой. После нескольких дней неустанных поисков обезьяны наконец нашли нечто шокирующее и неожиданное. Джина, которая внимательно наблюдала за ними в течение нескольких дней, сразу же закричала, когда увидела, что они нашли. Не теряя ни секунды, она быстро развернулась и помчалась обратно в город. Крича во весь голос, она попросила всех немедленно выйти. Все посмотрели на нее так, словно она сошла с ума, но тем не менее последовали за ней. Когда они добрались туда, то были потрясены не меньше, чем она, а, возможно, и больше. Оказывается, обезьяны добрались до скрытого подземного резервуара, о котором жители раньше и понятия не имели. В водохранилище было много нетронутой кристально чистой воды, которая могла бесконечно поддерживать жизнь всего населения Талеха и его окрестностей. Новость об обнаружении обезьян распространилась со скоростью лесного пожара, и жители города бросились смотреть на это зрелище. Экологи и ученые из разных областей были озадачены сверхъестественной способностью обезьян находить столь важный ресурс. Они тщательно изучили местность и пришли к выводу, что резервуар оставался скрытым на протяжении веков, нетронутый человеческими знаниями. Горожане радовались вновь обретенному изобилию воды и возможному улучшению здоровья и процветания. Но, конечно, возникли вопросы о таинственном руководстве, которое привело обезьян к обнаружению скрытого водоема. Некоторые считали это божественным вмешательством, знаком того, что природа услышала мольбы пострадавшего от засухи города. Другие предполагали, что обезьяны обладали обостренным восприятием, позволяющим им обнаруживать едва заметные изменения в окружающей среде или подземных водных каналах. Обезьяны стали почитаемыми персонажами в городе, и жители относились к ним с еще большим уважением и восхищением. Вновь обретенное изобилие воды оживило сообщество, способствуя росту сельского хозяйства, экономическому процветанию, а также улучшению здоровья и благосостояния людей. Дорогие зрители, как вы думаете, как обезьяны смогли найти воду? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.